Але пане Олександре, якщо ми говоримо про ось те, що вони зводять укриття, ми ці укриття маємо чим зруйнувати. Якщо так, то це може бути наша, наші боєкомплекти, наші ракети. Чи все ж таки ми тут маємо розраховувати на техніку наших партнерів? Ну, у нас такі зараз тільки в процесі, скажімо так, іспитання і військових іспитань, питань, то з питань А потом передаются эти все средства поражения, в том числе и ракеты, в боевую часть какую-то, и проходит там какое-то определенное количество установок пусковых, и начинается уже боевая работа. Ну, есть, но это надо точно попадание, и россияне, они не дураки, это все дело учитывает силу удара, там у нас максимум 450-500 килограмм. Вот для того, чтобы Прямое попадание э, не вот, такого Буйзаре, а вот, это Штормшедл, вот, э, э, французская скалп, там еще какие-то ракеты, они, вот у них примерно там 500-600 килограмм взрывчатки, и при прямом попадании нужно сделать так, чтобы там внутри все осталось функциональным, живым, скажем так. Поэтому что они там сейчас делают? У них поменялись все эти э, стандарты, потому что раньше эти ЖБУ были для МИГ-21 МИГ-23, для небольших самолетов. СУ-27, СУ-34, там даже тоже СУ-57 у них размах больше. То есть там, ну, там мозги есть, они сделают все как надо. Конечно, да. нужно. Да, конечно, нужно это все дело. Потому что на аэродроме не только самолеты в ЖБУ и техники. Там есть склады с вооружением, склады с топливом. Они открыты. Ну, в землю прикопаны там. Вот, ну я, я сомневаюсь. Поэтому функциональная возможность аэродрома, она заключается не только в самолетах. Даже летная столовая тоже. уже проблемы будут. Вот. Да, правда. И, ну, там все. Мы знаем. Тому що ми з одного гнізда вилізли. Тому ми знаємо, що вони задумали, а росіяни знають, що ми думаємо. Вот. По тому тут особливих секретів, тим політи з такими спутниковими э, можливостями, я думаю, ні у кого, ні у нас, ні ни в них. Ну, пане Олександре, знаєте, дуже хочеться, щоб все ж таки вони не все знали, щоб багато що для них було секретом. Э, э, ось, наприклад. Э... Напевно, що ніхто не чекав, що на аеродромі В Остап'я в Московській області підірветься російсько-військовий транспортний літак Ан 72 Його було знешкоджено. Цей літак належав військово-морському флоту Терористичної Федерації, і про це повідомляє головне управління розвідки Міноборони. За даними нашої розвідки, на аеродромі здетонувала основна силова установка літака. Вибух стався. Давайте згадаємо 12 грудня. Але е, наскільки це важливий е, літак для Російської Федерації, що це за е, такий військово-транспортний літак, що він міг перевозити, і е, як е, нам ця новина покращить життя? Ніяк Ніякий нам не покращить і не, і, не, і, і не ухудшить життя е, ні флоту російському, ні армії російської. Це небольшой самолітик його діли у нас в Харкові. производили и э, сконструировали у нас на Антека Антонова. Первые экземпляры э, были сделали на Киапо, который рядом там, серийный завод. Вот, потом передали производство Харькову, и он использует это тактический э, легкий транспортный самолет короткого взлета и посадка. То есть он может садиться на груд, на лед, там, на неподготовленной площадке. Вот. У россиян их было ну, при Советском Союзе, естественно, около 25 штук, и они летали как разведчики, как патрульный я занимался испытанием феодосии, патрульного Ан-72П он назывался. Это для морских вот этих всех рубежей, там облета эти все, контроль за ну, морскими, скажем там, целями, водами и прочим. Вот. Ну и для перевозки личного состава, и небольших грузов, там, до 80 тонн. его это очень серьезный, ну, как он маленький, небольшой аэродром, но все время он там базировалась авиация, легкая авиация, транспортная, э, такая, в гражданском исполнении для обслуживания, вот я знаю, что там обслуживание было, командование дальней авиации. Там еще, наверное, ракетные войска стояли, самолеты. Потом самолет применяется в пограничных войсках, в ФСБ есть самолет. Урона, конечно, мы там в, таком, в плане в серьезном плане войны мы не нанесли, но сам факт, сам факт, если это ГУР сделали, СБУ, Подмосковье, самолет, аэродром охраняемый. В общем-то, это серьезный аэродромчик такой. Вот, и подорвать, если действительно там было заложено мыло какое-то, подорвали этот двигатель, или, или вот россияне сами там нахомутали, что-то и он подорвался. Чем их меньше, тем лучше. В любом исполнении. Це правда, так. і пане Олександре. Ще от в нас багато йдеться зараз розмов про те, наскільки у нас насправді талановиті інженери, і ми вчули і про дрон-паляниця, і про пекло. І ось тепер я хочу ще поговорити проговорити про ракету, про яку пише «Економіст». Україна майже завершила розробку ракети Трембіта. І ця ракета, як пише видання, вона здатна досягти столиці Росії, не Москви. Розробка вже нібито перебуває на фінальній стадії випробувань Серійне виробництво, Якщо все буде Когда в ближайшее часом. Что вам известно про э, Трембиту? Мы знаем, что это современная накрыла ракета. Что вам еще про це відомо, что вы нам можете про это розповісти? Слава богу, мне ничего. Про... Слава богу, мне это, об этой ракете ничего не известно. А если мне не известно, значит не известно 90 наших граждан. Все должно делаться в секрете. Вот Трембита сказали, вот достанет, достанет, не достанет. Значит, в Тулу шарахнет в этот завод, который делается вооружение, или под Москвой куда? Угу. Нам сейчас нужно все. И инженеры наши, которые вся стратегическая ракеты, это все наши, это Южмаш, угу. это луч. У нас да. много предприятий, которые занимались и космическими делами, и ракетными серьезными делами. Россияне сейчас, а вы ж видите, что с Арматом он через раз там у них в шахтах валится. Поэтому у меня нет сомнения, что вот такое оружие делается. Задача одна, чтобы государство наше туда не лезло. Там без политиков есть, кому заниматься этими серьезными вещами. И когда все будет готово, вот тогда мы уже. Да, хотелось бы побачить уже наследки. Пане Олександре, у меня для вас последнее вопрос, тем, как мы завершим этот запис. Ми е, протягом 24-го року бачили чимало прильотів на російські аеродроми. Ми бачили трохи навіть знищених російських літаків і збитих. А що загалом зараз у Терористичної Федерації з її повітряним флотом? Як швидко вона може ремонтувати літаки? Тому що знов ж таки ми пам'ятаємо, що санкції в них не всі деталі е, поставляються. От що в них зараз з цим? Ну ви практично все вже розказали, ділиться самоліт. Вот... по тем стандартам, по времени, в мирное время, вот он, когда все есть. Дело в том, что это высота, высокотехнологичное производство. В самолете там сколько систем, различных приборов, агрегатов. И на заводе в Каменском, в Комсомольском Амуре или где там в Казани, или в Чите, или в Иркутске, это сборочный завод сборочной, а все идет все приборы: двигатели, гидросистемы, система управления, радиоэлектроника, навигация, система управления вооруженным, она идет со всех заводов, лабораторий, институтов со всей страны, и сходится туда и там начинает ее собирать. Ввиду того, что с экономикой, в России, вы знаете, пошел просадка хорошая, пошла инфляция серьезная, плюс санкции, плюс разбежались мозги по всему миру. И вот этот перерыв в 90-х годах, который провал был, это, это очень сильно сказывается на техническом вот этом уровне страны. Поэтому то, что они выпускают там два самолета в месяц, там пять самолетов в они обещали в этом году 70 самолетов гражданской авиации, сделали только 7. Вы понимаете? Поэтому все вот это, оно все влияет на количество и даже качество. Потому что то, что поступало с Франции, с Германии, с Америки, его сейчас нет. Его надо заменить чем-то. Поэтому все это идет через какие-то другие... Все равно оно, конечно, идет в каком-то потоке. Но это все делает Китай, повторяет все Китай. Россияне берут у китайцев это товары, скажем, там, двойного назначения, Вставляют туда, как оно работает, все. ну, они все адаптируются, там мази есть, все, но... но, качество не такое и количество уже не такое. Вот, поэтому Су-57, <с -1> их там сейчас около полутора десятка, Су-34, да, они в Иркутске их выпускают, ну, и запасы, очевидно, есть там на несколько десятков машин, поэтому... Общая картина в России хреновая, Авіація в тому точно в такому ж положенні. Зрозуміло, хочеться, щоб було е, ще гірше. Пане Олександре, я вам дуже дякую. Олександр Лих... Лиходід, льотчик Випробовувач першого класу, полковник повітряних сил Збройних сил України. Був разом із нами на зв'язку. Е, ну, а я вам дякую за цю за те, що ви були присутні на цій розмові. Будь ласка, напишіть свій коментар, поставте вподобайку, підпишіться на канал. До зустрічі.